Всем привет, с вами Скрафт. И сегодня я буду делать 2-3 лайфхака для вашего домашнего питомца, то есть для котика. И что? Поехали! Итак, нам понадобится для этого лайфхака простая коробочка. Ну и чем вырезать? Там, ну, например, ножницы, ножик, без разницы. Самое главное, чтобы он вырезал. В общем, сейчас я остановлю и покажу, что должно получиться. В общем, ты можете сделать даже лучше. Вот туда я положил его игрушечку любимую. В общем, ты можете сделать лучше. Но а я пошел делать другое как искупать домашнего питомца. Просто положить туда старое полотенце и купайте с удовольствием. Он будет чувствовать то, что тут полотенце не будет скользкое. Ладно, ну и в общем. Вот так. Если понравилось, подписывайтесь, ставьте лайки. Всем бай-бай.